Гаряча пора відпусток наближається. Гурт «Чотири королі» вирішив підготуватись до пляжного сезону. У спокусливе засмагле тіло хлопці вирушили до салону краси. Так, друзі, ми в салоні, і ми хотіли б підготувати наше тіло до загару. Ну, я можу вам пропонувати два варіанти. Або загореть сразу быстро в солярии, это как один вариант, а второй вариант подготовить кожу более тщательно к воздействию ультрафиолетовых лучей. Приступим. тапочки раскрываются и мы начинаем. Ну что ж, друзья, поскольку Николай с Еленой там тешатся очень тепло и уютно. Ощущение божественное, такие умелые руки, например. Он себя чувствует там комфортно. Он получает только позитивные эмоции. Даже сквозь резиновые перчатки. Начинаем процедуру тщательного очищения кожи. Для этого используем скраб. Виявляється, засмага – це вам не аби що. Для створення рівного тону шкіри дерматолог використовує ультразвук. Кто у будет, мальчик, на день, после проведення пілинга, человек може солярий і на естественне солнце, которые державные дріб. Тим часом ігор знайомиться з солярії. Очень все просто. И Старт. Стоп, пауза, звук, турбовентиляция. Акваминерал поможет вам загореть ровно. Что-то мне нужно будет еще, например, из... кроме тапочек. К этому вам подойдет ровному загару специальный крем. Посоветовал бы вам от Hard. В течение часа э, возможно почти. Очень все просто и довольно безобидно. Я теряюсь в своих мыслях, но стоит попробовать. Знаете, это всегда опыт. Понеслась. Я готов, друзья, принимать солнечные ванны. Понеслась. Ничего, в порядке. Ты знаешь, а вот мне Елена сняла весь эпидермис, вот, теперь я готов к курортному сезону полностью. Единственное, я переживаю, немного я липкий после этого, я если я выйду на улицу, на меня нападут пчелы, не иначе. Вот, а завтра я к ней прихожу на депиляцию в зоне бикини, потому что иначе не начнешь сезон. График расписан у человека, что тут можно сказать? Готовьтесь к летнему сезону.